Уважаемые клиенты, вашему вниманию предоставляется краткий видеообзор тягача Scania R400 2012 года, пригнанного из Дании. Этот тягач оснащен 13-литровым двигателем мощностью 400 лошадиных сил, топливная система PDE с добавлением Эдлю. Пробег 610 тысяч километров. В наличии партия из 8 единиц однотипных тягачей Scania R400. Стоимость 43,5 тысячи евро с НДС. Спереди установлена резина размерностью 315-70. Можете убедиться в более чем 60% остатка протектора. Топливные баки слева на 700 литров, справа на 400 литров. Это втягач под перевозку дентованного полуприцепа либо рефрижератора его скоростной редуктор сзади резина 315 на 60 тоже очень хорошее состояние теперь мы с вами запускаем двигатель Видите, двигатель работает ровно пробег у этого экземпляра 610 тысяч километров сидим на месте водителя, можем убедиться в прекрасном состоянии салона, как для пробега, который был пройден этим автомобилем. Тягач оснащен холодильником. Очень удобно для водителя в дальних переездах. Кофеваркой. Климат-контроль на руле управления системой круиз-контроля бортовым компьютером. Здесь у нас переключатель света. Машина оснащена пти круизом без педали сцепления. Здесь джойстик управления на автоматической коробке. Движение вперед, движение назад. Есть также режим ручного переключения Нет, компания Scania Украина предоставляет комплексное решение по приобретению транспортных средств, а именно доступно финансирование от нашей шведской лизинговой компании Скания кредит Украина. Как в гривне, так, так и в евро. Возможно приобрести контракт на ремонт и обслуживание транспортного средства, получить доступ к системе мониторинга автопарка пройти обучение водителям и так далее.